Короче, новый выпуск, новая движуха. Нет? А уже поздно, уже поздно. Да я у меня только часу, так мы, короче, решили, что мы козырные герои. Помимо бега, я решил освоить велосипед. Я раньше катался. И тут я решил, что прикольно будет приключение махнуть с кентом под дождем. В итоге мы дебили, дебилы промокли и просто, блядь. Дети мокрые, но еще, еще Но было интересно А этот выпуск, пацаны Надо посмотреть обязательно Потому что тут у нас новый интересный вид решили махнуться велосипедами. Я сяду на Это, кстати, Сеня, мой Кент. Мы с ним в будущем будем делать ПДР-очку, которую тоже будем снимать на видосе. Фу, вы не представляете, какой кайф вот это проехаться, когда вообще все равно, мокрый, не мокрый. Так ты шо, сказка. Он сейчас мостит свою красивую жопку под сидушечку. Опа, Едем с Крещатика на наш родной Академ. И все будет хвалено. Ноги мокрые. Весь мокрый. А вода, кстати, теплый. У меня стоит вода, как У меня тоже. Я именно чвякаю. Ну что, полетели. Утроливали. Вырвался я далеко вперед. Догоняем. Ну как? Я пока, блядь, вспомнил, как передачи классные. Ну что, летим. Ой, ты шо? Какое хорошее начало видоса. Короче, стартуем шестой выпуск. Или уже заканчиваю. Теперь вы знаете Сеню. Слышишь, а ты можешь вместо б... пробежки типа на лясе только x2 сделать? Нет, к это сильно легко, чувак. Да, да на лясе сильно легко. У меня именно зациклен контент на беге. Добегу я в Одессу или нет, Сень? Тут добежишь. Вот так вот. Вот, пацаны в меня верят. Лифы хака, my friend. Для того, чтобы разбить мне этот километраж, а я уже стабильно в неделю должен пробегать 12 с половиной. То я, наверное, сегодня 5, завтра 5. И на выходных закрою ту тачку, которую Серега купит и продаст. Если он ее купит и продаст. Плюс. Скромная пятерочка. Скромная. Садик и движуха. А я скромненько у себя по району пробежал 4. Больше нема возможности, потому что мне на работу. Вот. Ну, нормально, так пока можно разбивать. Пока можно разбивать 4. Завтра 4. Послезавтра 4-5. Или на выходных 4-5. Так, по-скромному, по скромному. Так что Серега даже не подозревает, что я решил вот так вот хитро делать. Вот. Посмотрим, что Серега поторгует. И надо, наверное, с ним договориться, что будет, если он не продаст тачку за неделю наверное я не буду бегать 23.30 приехал пораньше с работы надо до комендантского часа еще 4 километрика бахнуть полетели остальные 4 километра ляп. того за день 8 еще 4 с половиной и обязательно условия закрыты. Но это обязательное условие, если Серега продаст и купит машину. А если за неделю не продаст и не купит, то неделю я могу не бегать. Фух, кайф. Четыре. 4 4,5 4, того 12,5 обязательно пробежку за неделю закрыл в том случае если Серега купит и продаст тачку пока что даже не пахнет даже не пахнет. Фух, а мне кайфово. Тяжело вставать с кровати, но, но, когда ты бежишь, ты чувствуешь жизнь совсем по-другому. <как> Неделька заканчивается. Я поправляюсь орешками после тренировки. Километраж основной я пробежал. А уже пятничков А Сереженька у нас шо? Сережечка еще ничего. Вот. Поэтому очень интересно. Еду сейчас на площадочку. Цинкануть. Что там вообще происходит? Но я думаю, что, надеюсь, что произойдет минус или ноль. Потому что если ноль, я не бегу. А если минус, то бежит он. Цикаво. Я думаю, пузатенький меня уже ждет. Вот мы на площадочке. чикс, чикс, чикс. А ну давай как форточник залезу. Слышу, кто-то писит. Опа. И тут с вами Сергей Дроздов в мире животных. Выходит самая большая, э, самый большой лев в мире животных Евгений. Воу! я Эм, сейчас покажу я клеврить. Так. Вау. Так, должен быть Серега, да, скоро? Тут уже вся движуха не не на месте. Только не хватает Серёни. Опа. Димасик на Теслочке залетел. А ты Ждем только серого. Вся банда в сборе. <laughs> так. 3 400. Вот эта лялечка куплена за 2 900. Продается за 3400 За 3 400. Дорогие товарища. Пани Топанове. На ручке. На ручке. Вот. В хорошем состоянии. Кто ищет себе первую тачечку. Девятый лансер. А именно. 3400 400. Забирайте будьте довольными. На нашу супер площадочку принесите пару копеечек. Каждая эта машина продается, пацаны, по нижу рынка в хорошем состоянии. И я вам советую прийти и что-то себе выбрать. Пока мы ждем пузатого тигра. Жека. Как Пузатый ты... тигр тут блин, площадки. Ой! Как ты выбираешь тачки? Вот как так вышло, что тебе залетел этот лансерочек за 2 900? Да я вышел. Человек типа 3,5 поездил, подумал, поправил, предлагал другим, другие предложили меньше. Ну, согласен. Меня устроило, что у меня честный пробег, машина не крашена, рабочий кондиционер, комплект зимних колес на движении. А какой объем? 1,6. Подогрев седу, вся движуха. Шановный товарища, вы спрашиваете, я знаю, что никто не спрашивает, но сам факт. Как, как купить подешевле тачку? А это именно нужно этим заниматься. Нужно, чтобы твое имя, а именно твое, Немного... где-то звучало и ну как бы постоянно покупать а, продавать значит, давать свои контакты да. и к тебе уже будут обращаться купи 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 очень многим людям надо быстро продать машину но еще большим людям хочется купить по низу рук. приехал серега да, купил, да? Походу на тачке, которую он купил, приехал. Димон, скажи, что это та машина, что он купил. 100 Я так понял, что прошел слух, что это вот это куплено. Нет, брат. А, <свят> это не вот это. Фух, это бля. вон она стоит. Бля, вот это? Брат, да. у -у это дизель. Это с***. Дизель. Это 1.9 дизель, 98-й год. Ляля ля, -ля ракета. Короче, крашеные есть элементы. Но она просто с***. Почем взял? брат, две И сейчас едем выставлять ее за Д400, Это будет продажа одним днем. Потому что таких цен просто нету. Бам! Я, кстати... Я уже 12 с половиной, Серега, пробежал. В начале недели закрыл. Если ты сейчас продашь эту тачечку плюс 200, это плюс километр. Но если ты продашь минус 200, то это плюс пол км тебе, брат. Брат, ну как мне бежать? Ну как мне бежать? Короче, что мы имеем? 1,9. И... 1,9 дизель. Ты видишь, ты там датчиков, братан, на 100 евро. Ой, ой, ой. Сейчас мы откроем. Пожалуйста, открыто. Пожалуйста. Бля, я понял, это молдаван, тебе знаете, одно слово. Столько долларов. Ляпс. Ремонт забранных подорожек. Ого-го, на кнопочке, маленький. Ага, ага, ага. Хорошо, а ну. Так. Ну, как всегда, перекупская тема ездить на понте бензина. Оу, оу, оу. Ты шо? Это шо спорткар? А ты шо? И у нас на эту машину, Серега, две акции. Две акции. Первая это цена, Две сколько? шестьсот, я думаю, пятьсот будет отдача. И еще у нас акция на пробег в этой машине. Мы гарантируем, что он не больше 300 тысяч. Вот так вот. А если надо, мы сделаем 270. Правильно? Это по второму кругу, блядь. Банда. Короче, зараз на вулиці 8 вечора. Мені тільки що подзвонили люди, які вчора скинули завдаток за посаді, і їдуть зараз його забрати. Владик, Владик, брать. Я тобі казав, що це буде тачка, максимум двоє суток. Ти мені казав, що ти за дрючка купив. Тепер братуха твоє бре, І поїхав. В общем. Дзвонив Серега. Машинка говорить под задатком. Такая вот ситуация. Мне же интересно Успеет ли он ее продать? Побачим. Я решил, короче, что я хочу присутствовать на каждой продаже, потому что Ну надо мешать, надо мешать. Надо говорить, вы что, не видите какой корч вы покупаете? Ну какой, ну Серега, ну скинь людям бабок, пожалуйста. Что? Чувствует моя срака, что надо просто как-то продержаться этих три года. І все. І що? Ще раз доброго вечора. 10 годин вечора, а ми показуємо нашого пасата. Коротше, люди приїхали з Краматорська. Машина, в принципі, в гарному стані. Добрий вечір. Даю ключі. Да. Їх паспорт перевіряйте номера кузова, розвіляйте, щоб все було гарно. І так, ось люди будуть нашого пасатика Покупірував. Око за око зуб за зуб. Хлопці хочуть також, я так зрозумів, на перепродаж. І йде вперед. Не знаю, сподобається чи ні. Але в принципі тачка непогана. Ну що, почуйте, як він мурчить наш посадь? І що це? Він їде на тест-драйв. Ми навіть хлопцям просто залишили його і хлопці самі собі їду, Тому що що має бути довірі. Ось так. Ну, в натурі кайфова тачка за ці бабки. Просто кайф. Ну, Летів. Ретельно ще перевіряється. Повний-повний. Кожен агрегат цього дракона. Просто, ну подивіться, ну як його не любити. Це бляха, міжнародна класика. Це набагато краще, ніж BMW і Mercedes ці роки. Це був топ. Топ, щоб возити козей, свиней, а може навіть і людей. Ну, Я маю на увазі, от тут відкривається лядочка, туди загрузили і вони поїхали. Кайфова тачка. так, Тут махінація з валюти. Ви зрозуміли, бабки у нас посад хлопців з коматорського велике привітання. Бачу, бачу, бачу. Хлопці його будуть готувати і також продавати. Ну в натурі ця тачка просто бляха звір. Я знаю одне. Що Владіку прийдеться вже в скорому часі дуже багато бігати. Наші пасаті успішно продані. Саня ще хоче показати хлопцям ланшером. Все, пасатик, главе браті, біги, біги, Вам на не остав серцем сирен. Вам. І все. пасатик поїхав на Краматорськ заробляти далі гроші. А це великий плюс. Бо мы стаем уже без весов. Вот так. Вот все, пасатик дал, брат. А ты сказал, я его не продам. Беги, брат, беги. А, пока мы на день рождения у нашего товарища. Близкого. От, близкого нашего братика, родного. А Серега тачечку продал за сколько? Продали за 2,300. за 2,400, но сотку дали отката по цене через Instagram. 200 долларов чистый вес, соответственно. Один километр я пробегаю. Но это 13,500, правильно? Конечно. Но я уже, братик, 12,500 пробежал. Поэтому мы сейчас посидим за столом. И завтра уже буду на одиночку. Не, я сейчас вечером один бахну и все. Поэтому я думаю, что выпуск закрыт ценку будет следуйте Подписывайтесь, ставьте лайки и снизу комментарии обязательно. В общем, у меня остался один километр. Я после дня рождения в подкрадулях, а именно паленые Лора Пиано. Сейчас скромненько один километр. Кстати, кстати, у нас в кассе было 7500. Польсик ушел плюс 200 баксов. У нас в кассе 7700. Я полыти, а именно на подкрадульках забавно. Неделя закрыта. У нас пробежка 4, 4, 4 и 5 и каме. Кого 13-5 в качестве? 7700. Полетели дальше. Шановное панство, пан Тричик, погоняло такое вот. Всем привет. Победитель нашего конкурса, а именно последний победитель нашего конкурса. Теперь все бабки будут заливаться в рекламу, поэтому подписывайтесь, ставьте комментарии, и держите в курсе. Тричик, тебе нравится наш контент? Круто, круто. Целый спорт, камни закисили. Тричик пацан спортивный, вот, шуть-шуть. Э -э может быть. В проекте к его засунем, будет с нами качаться, бегать, тренироваться и продавать тачки. Потом. Да. Да? Смотрите наши видео, все будет ровно.